Темой сегодняшней презентации будет как снимать малобюджетное кино, то есть как делать хорошее качественное кино в условиях недостатка средств. И этому, собственно, будет посвящен сегодняшний мастер-класс. И на конкретных примерах мы покажем, что это действительно возможно. Eu preparei esta masterclass, esta apresentação, no pressuposto de que as pessoas que estivessem presentes nesta masterclass seriam jovens estudantes de cinema, ou jovens estudantes de cinema ou pessoas que não tivessem um grande conhecimento do cinema, de fazer cinema. O que significa que se alguns de vós têm já um conhecimento do cinema, da sua linguagem, da sua técnica, talvez não seja tão interessante, digamos assim, para vós assistir. Mas de qualquer maneira podem ficar e serão bem-vindos. E eu gostaria também que colocassem questões sobre o que eu for falando, se tiverem dúvidas, porque eu penso que podemos transformar isto numa coisa dinâmica em termos de apresentação. Готовя эту презентацию, я рассчитывал, что в зале будут присутствовать студенты, то есть люди, у которых не было большого практического опыта создания фильмов. Но если среди вас есть те, кто уже имеет такой опыт, я все равно очень рад вас видеть. Единственное, боюсь, что, может быть, вам будет не очень интересно. Но всем добро пожаловать. И, кроме того, мне бы хотелось еще сказать, что если у вас есть какие-то вопросы, я буду очень rad на них ответить. Мне бы хотелось, чтобы дискуссия наша была динамичной. Então vamos começar em primeiro lugar por ver um filme de um jovem realizador português que se chama João Salavisa. O filme chama-se Arena e foi o primeiro filme que ele fez depois de terminar a Escola de Cinema em Lisboa. Ele candidatou-se com um filme a financiamento por parte do Instituto de Cinema e Audiovisual em Portugal, que é o organismo que financia o cinema, e ele conseguiu apenas uma parte do dinheiro que ele necessitava, por exatamente 2.500 euros. Foi o dinheiro que ele conseguiu para fazer este filme. Начнем наш мастер-класс мы с просмотра фильма. Фильм называется «Арена». Режиссер, молодой португальский режиссер Жоан Салавиза. Это первый фильм, который был им снят после окончания киношколы. Он подал заявку на получение, на финансирование этого фильма в организацию, которая в Португалии занимается этими вопросами, но, к сожалению, получил не всю сумму, которая ему была нужна, а всего 2500 евро. Tudo depende do contexto, mas em Portugal 2.500 euros para fazer um filme, mesmo uma curta-metragem, é pouco dinheiro. Все зависит, конечно, от экономической ситуации, от экономического контекста, но в Португалии 2500 евро – это очень небольшая сумма для того, чтобы снять фильм, даже если речь идет о короткометражном фильме. Também João Salavisa, com este filme que vamos ver, Arena, e um outro filme que ele fez passado uns meses, foi o primeiro realizador na história do cinema, não do cinema português, mas da história do cinema, que no mesmo ano ganhou o prémio de melhor filme curta-metragem no Festival de Cannes com Arena e no Festival de Berlim com Rafa, o seu segundo filme. Также, говоря о Жоане Салавизе, хотелось бы сказать, что это единственный кинорежиссер не только среди португальских режиссеров, но и вообще в мире, который за один год у него получилось выиграть две важные премии. За фильм «Арена» он получил
стал лауреатом Каннского фестиваля и еще за один фильм Рафа лауреатом Берлинского фестиваля. O que quer dizer que é possível fazer cinema de qualidade gastando pouco dinheiro. Этим он доказал, что возможно делать качественное кино даже в условиях недостаточных средств, недостатка средств. Portanto, vamos ver o filme e depois conversamos acerca do filme. Давайте посмотрим сейчас фильм, а потом немножко о нем поговорим. So, it doesn't matter, I mean, in Portuguese, right? Não importa se as pessoas gostam ou não gostam do filme. Неважно, понравился вам фильм или нет. O que é de facto importante é que é possível fazer um filme de qualidade, a minha opinião e na opinião de vários júris internacionais e de vários especialistas em cinema, críticos, consideram o filme como uma das melhores curtas-metragens do ano, no ano em que ele foi feito. E é de facto um filme de qualidade e é possível fazê-lo gastando pouco dinheiro. Важно то, что вполне реально сделать качественный фильм, и качественно не только по моему мнению, но и по мнению международных жюри, которые дали этому фильму премии. Возможно сделать качественный фильм даже с небольшими деньгами. Considerando que o cinema é uma forma de arte, nós temos aqui neste filme tudo aquilo que deve ter em termos de arte. Temos a linguagem cinematográfica, uma linguagem clara, temos a utilização de todos os recursos técnicos que o cinema nos oferece, tem uma narrativa clara, tem uma estética e uma poética perfeitamente definidas. E tem também, mesmo em termos do título do filme, tudo faz sentido e tudo faz parte desta obra de arte, que é um filme de 12 minutos de duração. Если мы будем исходить из того, что кино – это вид искусства, в этом фильме мы видели все, что должно иметь произведение искусства. Здесь есть определенная техника, фильм обладает поэтикой, эстетикой, ясным сюжетом, вполне ясным повествованием. So I don't know if you want, before I start talking about this technique of making movies with slow money, or I mean low budget, if you have something to ask about the movie, you want to ask something to... Может быть, прежде чем я начну говорить что-то об этом фильме, как малобюджетном фильме, да, каких-то технических вещах, может быть, вы хотите задать какие-то вопросы? Про что фильм? Sobre o que é o filme? Sobre o que é o filme? Sobre o que, sim. Não, ela que me diga, minha opinião não. Каково ваше мнение? Если бы у меня было мнение, я бы не спрашивала. Se tivesse uma opinião, não perguntava. Ok. Mais alguém tem opinião antes de eu responder? У кого-нибудь есть мнение по этому поводу, прежде чем отвечу я? Про веселье. Про заключенного Сухая парня, импотенция. который не может выйти из дома, но попадает в такую ситуацию, что он вышел, видимо, получил еще срок за это. Não pode sair da casa e saiu e se calhar vai ser castigado por isso. Exactly, something like... I'm sorry, I'm a bit nervous, so I mix Portuguese and English, but anyway, you understand, so you can help me with this, no problem at all. There are two different understanding of this movie. Здесь может быть две интерпретации у этого фильма. Existe uma mais literal Более буквальная e uma mais filosófica. и более философская, скажем так. Enfim,
o entendimento, a compreensão literal da história é muito simples. É um jovem que está preso em casa, portanto com a pulseira eletrónica, portanto é um criminoso que está preso em casa e que não pode sair de casa e ganha algum dinheiro fazendo tatuagens a outras pessoas. Entretanto, há uma das pessoas a quem ele fez a tatuagem não gostou da tatuagem, acha que não está bem e, portanto, vai ter com ele e quer reaver o dinheiro. Como ele não dá o dinheiro, eles acabam por entrar no apartamento, batem-no, castigam-no e vão-se embora com o dinheiro. Com a saída dessas pessoas e, portanto, ao tirarem o dinheiro, os miúdos julgam que estão protegidos porque sabem que ele que não pode sair de casa. Posso continuar até ao fim e depois explicas ou queres? Posso fazer agora para Ok. ficar amorcidos. Первая история, то есть буквально интерпретация истории проста. Перед нами молодой человек, который находится под домашним арестом. Мы видели у него браслет на ноге, и он не может выйти из дома и пытается заработать какие-то деньги, делая татуировки. И один из его клиентов остался татуировкой недоволен и пришел просить свои деньги обратно. Он деньги не отдал, молодой человек, мальчик с друзьями ворвался к нему домой, побил его и забрал деньги. Mальчики чувствовали себя безнаказанными, потому что знали, что он не имеет права выходить из дома. Portanto, ele apesar disso, ele não se importando com as consequências, ele decide sair de casa, procurar o indivíduo que lhe tirar o dinheiro e tentar reaver esse dinheiro. Тем не менее, он решает выйти из дома, чтобы поймать своих обидчиков и вернуть деньги. Ele não consegue o dinheiro porque, entretanto, o rapaz já o gastou, diz que não o tem, portanto, ele não consegue reaver o dinheiro e ele pode castigar o rapaz por isso, por ter roubado o dinheiro. Mas no final ele acaba por não fazer isso. Он находит мальчиков, да, но денег у них уже не оказывается, деньги, скорее всего, потрачены, и мальчики говорят ему, что у них денег нет. И в конце мы видим, что он может наказать ребят, но он этого не делает. Portanto, o que é que ele faça já não lhe adianta nada, porque ele sabe que a partir do momento em que ele saiu de casa, a pulseira emitiu um sinal e que a polícia vem prendê-lo de novo. Portanto, o que é que o leva a sair de casa sabendo que é isso que vai acontecer é o seu orgulho enquanto pessoa, que apesar de estar confinado a um local que é o seu apartamento, apesar disso ele tem o seu orgulho, a sua individualidade e decide não se deixar confinar ao local em que está e apesar de tudo tentar fazer alguma coisa contra aquilo que lhe fizeram. И почему в конце он уже понимает, что что бы он ни сделал, закончится все равно все одинаково, потому что он вышел из дома, у него браслет, и значит через какое-то время полиция прибудет туда, где он находится. Вопрос вот в чем. Почему, зная, что его ждет в случае, если он выйдет из дома, он все-таки из дома выходит? Выходит он из-за гордости своей, да, он не может оставить ситуацию такой, какая она была, из-за гордости, и он хочет отомстить ребятам и добиться справедливости. Он не может смириться со своим бессилием, с тем, что он ничего не может изменить. E essa é a razão porque ele deixa o rapaz ir embora e fica lá deitado no chão, porque ele sabe que não vai conseguir ganhar nada com aquilo. Sabe o que é que lhe vai acontecer, ele vai para a prisão, mas de alguma maneira ele também decide não conhecer o rapaz, porque ele vê no rapaz, o rapaz é uma espécie de espelho dele próprio. Aquele rapaz que lhe fez isso vai mais tarde ser exatamente aquilo que ele é e passar pelos mesmos momentos que ele passou. Поэтому он позволяет мальчику уйти, потому что, что бы он ни сделал, все равно он отправится в тюрьму, и он чувствует, может быть, в определенной степени видит в этом мальчике свое отражение, потому что через какое-то время, вероятнее всего, с мальчиком произойдет то же самое, что произошло с ним. A segunda leitura é mais simples, é filosófica, mas mais simples. O mundo é uma arena onde todos estamos a lutar pela sobrevivência, para tentar fazer o melhor possível. Вторая интерпретация...
the title, do título do filme. Вторая интерпретация философская, но несмотря на это, она более простая. Мир — это своего рода арена, на которой каждый борется за выживание. Отсюда и название фильма «Арена». Okay, so that's basically that. Can you please pass to the second? So, é importante perceberem que, na minha opinião, o cinema é uma forma de arte. Eu já o disse antes, mas queria tornar isto bem claro. Para mim, o cinema só faz sentido numa perspectiva artística, numa perspectiva de arte. E que fique claro que eu considero este filme do Salavisa claramente um filme de arte. E, por exemplo, o filme que vamos passar no final da sessão de hoje, uma parte, eu não considero um filme de arte, é um filme comercial que tem apenas o intuito de fazer dinheiro, contar uma história em que no final tudo acaba bem, que é exatamente a antítese daquilo que o mundo é. No mundo real as coisas não acabam sempre bem. Muitas vezes no final os maus não são castigados e os bons não são recompensados. Isso não, de uma forma geral, não acontece na vida real. Portanto, o cinema que se faz esse tipo de filmes, na minha perspectiva, não é uma forma de arte. É uma forma de fazer comércio com uma técnica e uma linguagem que se chama cinema. И очень важный момент, который мне бы хотелось, чтобы вы имели в виду. Для меня кино — это искусство, и фильм, который мы только что посмотрели, я считаю произведением искусства. В отличие, скажем, от фильма, который мы будем смотреть в конце нашего сегодняшнего мастер-класса, который скорее, чем произведение искусства, мне кажется коммерческим проектом. То есть это проект, цель которого рассказать какую-то историю и заработать на этом деньги. Причем история эта очень счастливо заканчивается, то есть там есть такой определенный хэппи-энд, и мне кажется, что в жизни таких хэппи-эндов не бывает, чтобы все злые были наказаны и все добрые жили долго и счастливо. Poэтому я не считаю второй фильм, который мы будем смотреть, произведением искусства. Это скорее коммерческий проект. O que eu quero dizer com isto é que é possível fazer filmes que sejam ao mesmo tempo entretenimento para as pessoas, mas também uma forma de expressão artística, em que no final do filme as pessoas vão para casa e levam alguma coisa de novo com elas, do que simplesmente saírem da sala de cinema e não pensarem mais nisso, porque é um filme igual a vários outros que eles já viram, sempre com a mesma história, sempre terminando da mesma maneira. И поэтому я хочу сказать, что возможно делать фильмы, создавать фильмы, которые будут оставлять след у зрителя, то есть когда зритель выходит из зала, он продолжает думать о фильме, он продолжает думать о нем дома, то есть это фильм, который не заканчивается в стенах кинотеатра. И я хочу сказать, что создание такого кино возможно даже вот в таких жестких условиях. So, portanto, opinião, o cinema é uma linguagem, primeiro de tudo é uma linguagem, portanto é preciso aprender essa linguagem para poder fazer cinema. Кино — это язык, да, это своего рода язык, и для того, чтобы создавать кино, нужно этот язык изучить. Essa linguagem está assente numa técnica específica de filmar e de montar e de diversas fases. Этот язык базируется на особой технике съемки фильма, да, и монтажа. E existe também uma abordagem estética, portanto uma decisão estética sobre o tipo de filme que nós queremos fazer. Имеется также определенное эстетическое решение по поводу фильма, который мы создаем. E finalmente uma poética também. A poética num filme é o que existe no filme para além do seu sentido literal. И обязательно поэтика. Поэтика фильма — это то, что существует в фильме помимо его буквального смысла. So, another one, please. So, some characteristics of film art. Of course, I know. Eu sei que isto é discutível, mas é a minha opinião e é a mensagem que eu quero deixar
aos jovens realizadores, jovens autores de cinema que querem fazer cinema? Несколько характеристик кино. Я знаю, что это вопрос спорный, но это вот точка зрения, которую я обычно представляю студентам и тем, кто интересуется кино. Slow pace, it's, you know what that means, slow pace? Ritmo mais contido, não lento, mas mais contido ao nível do desenvolvimento dos acontecimentos. Замедленный ритм развития событий. Uma composição do plano perfeitamente detalhado, com todos os elementos colocados lá como se um pintor estivesse a pintar um quadro. Детальная композиция картинки, да? Как будто бы тот, кто снимает фильм, да, был своего рода художником и располагал определенные элементы там, где они должны быть расположены, в соответствии с какой-то идеей. Estamos a falar de filme de ficção, portanto, filme de ficção existe sempre uma narrativa, mas por vezes não existe uma história perfeitamente detalhada e perfeitamente compreensível à primeira vista. Мы говорим, em tal sentido poético que falava. Мы говорим о художественных фильмах, поэтому здесь обязательно должно быть какое-то повествование, то есть какая-то история, которая рассказывается. Bastante centrado no trabalho do ator. Фильм сконцентрирован на работе актера, то есть очень важной является работа актера. E finalmente devem ser filmes cujo tema tem a ver com a cultura específica do país onde o filme é feito. Penso que isso é muito importante, porque cada filme é o espelho, ou deve ser pelo menos, o espelho do país onde o filme é feito e da sociedade desse país, da cultura desse país. Также фильм должен иметь отношение к культуре и отражать культуру страны, в которой он делается, потому что я считаю, что кино должно отражать проблемы, которые в стране имеются, и, собственно, культуру страны. Portanto, eu estruturei esta masterclass em 6 pontos diferentes. Я разделил. Portanto, a escrita, a planificação. Я делю этот мастер-класс, он у нас будет вращаться вокруг вот основных 6 пунктов. Во-первых, это написание, да, сценарий, планирование, далее кастинг, выбор актеров, собственно, снятие фильма, монтаж и depois a promoção do próprio фильм. I will walk around. Я буду немножко ходить, потому что я волнуюсь и, может быть, так буду волноваться меньше. Portanto, vamos vendo agora cada uma destas fases. Next one. Давайте посмотрим дальше. So, trying to ser original e criativo quando estás na escrita. Ser original e criativo. Очень важно быть оригинальным и креативным. Não deixar ir por uma ideia que te parece fácil. Не следовать за идеей, которая кажется простой. Testar permanentemente a originalidade das ideias que temos. Всегда проверять идеи на оригинальность. Porque às vezes há coisas que nos parecem originais no momento, mas depois formos a ver, estamos a repetir alguma coisa que já vimos ou que nos disseram. Потому что иногда какие-то вещи нам кажутся оригинальными, но потом мы понимаем, что это повторение того, что мы уже когда-то видели или слышали. Escrever acerca de uma realidade que nos seja próxima. Нужно писать о какой-то реальности, которая нам близка. E estar atento também às coisas, olhar para as coisas, estar atento a elas e tentar depois utilizá-las quando nas быть nossas внимательным histórias. к вещам, замечать то, что нас окружает, и записывать эти вещи, чтобы потом можно было использовать. Another one, please. So, when you are writing, you start to write, you know? Когда вы начинаете писать, sabem que filme, a primeira parte é a fase da escrita. Escrevem o quê? Escrevem argumento. То есть первое, что мы делаем, это мы пишем определенный сюжет. Pergunto-vos, por favor, se todos sabem o que é tecnicamente argumento cinematográfico. Знаете ли вы технически, что технически себя представляет
киносюжет? Вопрос зал. Todos sabem como fazer um argumento cinematográfico? Все знают, как создать киносюжет, сюжет для кино. O que é um argumento cinematográfico? Что такое сюжет? История. É uma história, sim, que tem um início, uma culminação. Sinopsis. Sim. O argumento não é uma história. Сюжет это не история. Bom, yes? Линия событий. Uma linha de acontecimentos, Também? да, É. e это тоже. Содержание A ideia, é o conteúdo do filme, a ideia principal, Сценарий, эпизодник, диалоговый. é um conjunto de cenas, да, por Certo. episódio, да. So, Главное, чтобы сценаристу было что сказать. O mais importante é o que quem escreve tenha alguma coisa para dizer. exactly. Tem uma mensagem. Yeah, yeah. So let's suppose that vamos imaginar que todos têm uma boa ideia e querem começar a escrever. essa Давайте ideia. предположим, что у нас у всех есть какая-то хорошая идея, и мы хотим начать писать. Tem de transformar essa ideia numa boa história, То есть com princípio, meio e fim. нам нужно превратить эту идею в историю с началом, серединой и концом, E finalmente escrevê-la de acordo com as normas de um argumento cinematográfico. и записать ее в соответствии с нормами киносюжета. Porque um argumento cinematográfico é, antes de tudo, Потому что киносюжет это прежде всего é uma obra literária, литературное произведение, mas escrito tecnicamente sob determinado tipo de condições. но технически написанное с учетом определенных условий. Deve ter uma estrutura Она должна иметь определенную, это произведение должно иметь определенную структуру, e é importante que definam essa estrutura o mais rapidamente possível, и очень важно определить эту структуру как можно раньше, porque a estrutura, o que é uma estrutura? потому что такое A структура? estrutura é a organização das diferentes partes de um todo. Структура – это организация различных частей целого. Portanto, é que decidir a ordem dos acontecimentos, como é que vão... Поэтому важно acontecimentos. решить, в каком порядке события будут происходить. Os acontecimentos sucedem-se no tempo e nos lugares. Да, потому что события происходят в определенное время и в определенных местах Portanto, истории. quando começa a escrever o argumento, escreve-se o argumento cena a cena, como disse ali alguém atrás. Да, поэтому сюжет нужно записывать эпизод за эпизодом, как кто-то уже в зале сказал. E cada uma das cenas corresponde a específico momento em que alguma coisa acontece num determinado tempo, num contínuo temporal. И каждый эпизод соответствует какому-то времени, которое имеет определенное место, да, в общем временном континууме. Como é que isso se faz? E num contínuo temporal, porquê? Porque no cinema o cinema é uma narrativa duas vezes temporal. Почему в временном континууме? Потому что кино – это повествование, это дважды временное повествование. Porquê? Почему? Porque há o tempo da história que é narrada, que pode demorar um mês, Потому что у нас есть время истории, которое рассказывается, это может быть месяц, e existe o tempo da narrativa, ou se quiserem, o tempo do filme, que pode durar 2 horas, ou neste caso, que demorou 12 minutos. и время повествования, время фильма, которое может быть и 2 часа, и 2 минуты, как мы видели в этом фильме. Portanto, como é que é possível colocar uma história de um mês dentro de um filme que dura 2 horas? И поэтому вопрос, как можно уместить историю, которая длилась месяц, например, в фильм, который длится 2 часа.
e medindo o tempo, recorrendo às elipses e tirando da história aquilo que não é importante para a história. Удаляя, то есть делая своего рода эллипс, да, удаляя из истории то, что для развития сюжета не является важным. And how do you do that? Como é que Как это faz? сделать? Как это сделать? Precisamente na transição entre cada uma das cenas. Как раз в промежутках между эпизодами, между сценами. O que significa que, durante uma cena, não é possível haver uma interrupção temporal. Os cortes temporais ocorrem sempre na transição de uma cena para outra cena, e de uma cena para outra cena, e de uma cena para outra cena. В самом эпизоде невозможно таким вот образом вырезать как бы время, да? Время вырезается при переходе от одной сцены к другой, то есть от одной к другой. Portanto, o que é uma cena? Uma cena é uma unidade de ação num espaço geograficamente definido. Isso é uma Поэтому, cena. что такое сцена? Это единство, Unidade de ação num espaço geograficamente definido. Foi isso claro. это единство действия в пространстве, Num espaço geograficamente географически, definido. на географически определенном месте. So, o que é que isso significa para eles? Что это для вас означает? Что это значит? Isso significa que alguma coisa acontece em contínuo num determinado tempo e num determinado lugar. Это означает, что что-то происходит в определенное время и в определенном месте. O que quer dizer que estes dois Это означает, что эти два молодых человека, например, estão a conversar entre eles разговаривают между собой aqui e здесь agora. и сейчас. E combinam entre eles um encontro no café ou para jantarem num restaurante diferente. E doговариваются. Encontramos daqui por 2 horas no café para jantar. И договариваются, например, о встрече через 2 часа, чтобы поужинать в кафе. Temos a cena em que eles combinam, То есть у нас есть сцена, в которой они договариваются, corta, cut, да, and then и потом, we are, estamos no café, а no потом, restaurante. а потом мы уже No restaurante в onde eles já estão a кафе, в jantar. ресторане, где они уже ужинают. Portanto, houve 2 horas de tempo que foram cortadas Поэтому Em cada получается, что было 2 часа, да, которые были как бы вырезаны na transição de uma cena para outra cena. при переходе от одной сцены к другой. O cinema é assim que funciona e é assim que se escreve o argumento. Да? То есть таким вот образом кино создается, таким образом создается сюжет. Portanto, o que fazemos quando escrevemos o argumento? Поэтому что мы делаем, когда пишем сценарий? Definimos Сюжет. o lugar Мы определяем место, onde a ação vai decorrer. где будет происходить действие. Normalmente com 3 tipos de informação diferentes. Обычно при этом у нас есть 3 типа информации. Interior, casa do cinema, dia. Внутри дом кино и Interior, день. casa de cinema, dia. Ok? Segunda cena, Вторая сцена. interior, Внутри. restaurante, Ресторан. noite Вечер. e assim sucessivamente. И так далее. Portanto, caracterizamos o local e o tempo. É importante saber se é de dia, se é de noite, porque isso depois tem repercussões ao nível da produção, da filmagem. Sabemos se vamos trabalhar com luz natural, que é de dia, ou com luz artificial, que é à noite. То есть мы определяем место и время, да, что тоже очень важно для дальнейшей съемки, чтобы, потому что если это день, то нам нужен дневной свет, если это вечер или ночь, то, соответственно, наоборот.
E depois, o que é que colocamos em cada cena, a informação que colocamos na cena, apenas 3 tipos de informação, não mais do que isso. А потом информация, которую мы помещаем также в эпизод, это всего 3 типа информации. Не больше. Descrição, Это описание, portanto, descrever o local onde a ação ocorre. то есть описание места, где развивается действие, Ação, действие, o que é que acontece. то есть то, что происходит, E diálogos, se houver, se as pessoas estão a conversar. и diálogos. диалоги, то есть если есть люди, которые разговаривают между собой, то диалоги. So, é isto que constitui um argumento cinematográfico. То есть No final, это tens составляет conjunto de cenas que, cada сюжет. uma delas correspondendo a uma parte da história, com princípio, meio e fim. Потому что в конце мы получаем своего рода совокупность таких вот сцен, да, которые образуют историю с началом, серединой и концом. So, some ideas about where you are start writing your script. Não esquecer que estamos a falar de um filme de baixo orçamento, quase sem dinheiro nenhum. Важный момент, который нельзя упускать из виду, когда вы пишете сценарий, это нужно помнить, да, что мы создаем фильм малобюджетный, то есть в который будет вкладываться очень мало денег, то есть практически будет фильм создаваться без денег. O que significa que é importante, desde o momento em que começamos a escrever a história, tentar ser o mais económicos possível. Это означает, что с момента начала, то есть с того момента, когда мы приступаем к написанию истории, нужно быть как можно более экономными. Portanto, para isso, é importante definirmos poucos espaços para a ação, para a história que nós queremos contar. Quando eu digo em espaço, estou a falar dos locais onde acontecem, tanto dos cenários. Для этого нам нужно ограничить количество мест, в которых будут производиться съемки, то есть количество мест, которые будут служить декорациями, скажем, где будет происходить действие. Porque quanto menos cenários tivermos, menos deslocações precisamos de fazer, menos dinheiro gastamos. Потому что чем меньше мест мы задействуем, тем меньше переездов нам нужно будет делать и меньше денег тратится. A mesma coisa relativamente às personagens. Nós vamos criar uma história que são vividas, e essa história é vivida por um determinado número de personagens. Personagens principais, personagens secundárias e até mesmo figurantes. Portanto, tentar, uma vez que não temos dinheiro, temos pouco dinheiro, tentar utilizar poucas personagens no nosso filme. То же самое и с героями, с персонажами. Естественно, история — это жизнь одного или нескольких персонажей, да? И если у нас фильм малобюджетный, то очень важно это тоже ограничить, минимизировать количество персонажей, количество героев. Porque mesmo que trabalhemos com atores sem lhes pagar nada, mesmo assim é necessário pagar-lhes comida, pelo menos, se calhar hotel, deslocações, etc. E tudo isso custa dinheiro. Потому что даже если нам не нужно оплачивать работу актеров, как минимум нам нужно оплачивать их питание, переезд, дорогу до места съемки, да, отель, возможно. O mesmo acerca dos... Sorry? Yeah? На чем не стоит экономить в малобюджетных фильмах? Em que não se pode poupar fazendo filme, ou seja, é melhor não poupar nunca fazendo filme assim. Não poupar? Não poupar. É uma coisa em que não se pode poupar. Exemplo. Например. Это вопрос. Например. Ну вот, количество мест soкращаем, количество актеров soкращаем. А Reduzimos locais, reduzimos as personagens. E que há alguma coisa que não se pode reduzir para o filme sair bom? Ou seja, uma coisa em que não... Não, isso não existe. Такого ничего нет. Isso não existe por uma razão simples. По одной простой причине. É o teu filme, tu é que estás a escrever o filme, tu é que estás a escrever o argumento e tu é que vais fazer o filme. E tu não tens dinheiro. То есть, Ou tens 1000 euros.
$1000, digamos. É o dinheiro que ela tem, só tem esse dinheiro. То есть если вы пишете фильм, создаете фильм, и у вас просто нет денег, например, там, 1000 евро или $1000, Portanto, ela tem de trabalhar para os 1000 euros que tem. и вам нужно создать такой фильм, чтобы в эту сумму уложиться. Portanto, isso, ela dizer que não pode cortar, não existe, porque ela tem aquele dinheiro e tem de fazer o filme de acordo com o dinheiro que tem. И поэтому не может быть ничего такого, на чем нельзя было бы урезать, да, потому что если вы хотите, чтобы снять фильм именно за эти деньги, то другого выхода у вас нет. Portanto, a questão é simples, se ela precisa de mais dinheiro, para a ideia que tem que arranjar mais dinheiro. То есть поэтому если вам нужен больший бюджет, то нужно искать еще деньги. Não há outra opção. É trabalhar com Другого baixo выхода нет. e trabalhar sempre de acordo com o dinheiro que se tem. То есть работать нужно в соответствии с теми средствами, которые у вас имеются. É claro que isso obriga a uma grande disciplina, mas pode-se perfeitamente ser criativo, fazer filmes de qualidade, bons filmes como Arena, utilizando uma quantidade de dinheiro muito menor do que normalmente existe. Para darem um exemplo, em Portugal o Instituto de Cinema e Audiovisual, nos concursos que faz para financiar o cinema em Portugal, porque como sabes, não sei se sabes, o cinema em Portugal não é uma indústria, é arte e é o governo que dá dinheiro para fazer filmes. Portanto, o governo abre um concurso e as pessoas candidatam-se para fazer o filme. A base, o valor máximo que é oferecido são 40.000 euros para fazer o filme. E o Salavisa sabia, houve vários escalonamentos e no final só sobrou cerca de 2.500, à volta disso 3.000 euros. E foi o dinheiro que o Salavisa tinha para fazer o filme. Ele ou aceitava, e fazia-o com aquele dinheiro, ou não aceitava. Portanto, era aquele dinheiro que ele tinha, foi aquele dinheiro que ele teve que fazer o filme. То есть здесь нужна определенная дисциплина, но я хочу подчеркнуть, что в любом случае создать хороший фильм, даже при наличии, при такой ограниченности в средствах возможно, как, например, это получилось у Соловиз, да, вот с фильмом, который мы видели «Арена». В Португалии система финансирования кинопроектов следующая. Кино там считается искусством, и, соответственно, политика государства в отношении кино вот такая. То есть организуется своего рода конкурс, и призовой фонд этого конкурса, обычно 40 000 евро. И те, кто хочет участвовать в этом конкурсе, то есть снять фильм, получить финансовую поддержку государства, пишут сценарии, и потом на конкурсной основе выбираются лучшие. И вот Соловице досталось только остатки, то, что было, это было 2500 евро, и он мог либо отказаться и остаться тогда без ничего, либо принять условия, что он и сделал. So that's it. То есть вот... There's no other solution. You have this money, so if you want to make a movie, you have to prepare your movie for the money that you have. Других решений быть не может, других выходов нет. То есть если у вас есть определенное количество денег, то урезать приходится на всем, на чем только можно. Okay. So, try to avoid dialogues. Não escrever demasiados diálogos. Старайтесь избегать диалогов, то есть не писать слишком много диалогов. Porque quando temos diálogos, precisamos de repetir muito mais vezes, porque os atores têm que dizer o texto, muitas vezes o realizador não concorda, não sai bem, e normalmente quando há diálogos, os planos têm que ser repetidos várias vezes. И cada план repetido significa mais dinheiro gasto. Почему нужно избегать диалогов? Потому что актеры обычно ошибаются, с первого раза никогда не получается, и приходится делать много дублей. И это все тоже ведет к большим тратам. Поэтому чем меньше диалогов, тем лучше. And mais do que isso, há uma regra no cinema que diz mostra, não digas. Ou seja, o que é possível mostrar através de imagens não é necessário dizê-lo. O cinema é a arte das imagens, não é a arte da conversação. É sobretudo a arte das imagens. Claro que podemos combiná-las, mas sobretudo aquilo que foi possível mostrar através dos atores e do modo como eles atuam é melhor do que estarem permanentemente a falar. Еще одно важное
правила для кино, показывай, а не говори. Все, что кино это искусство образов. Все, что можно показать, лучше показать, чем проговорить. Естественно, мы обычно сочетаем как речь, да, так и образы, но в кино важнее, большей важностью обладают образы. Ok. Também se poupa dinheiro trabalhando em cenários naturais do que construindo cenários especificamente, porque cada vez que constróis um cenário, estás a gastar dinheiro com isso. Portanto, tentar pensar a tua história para cenários naturais. Кроме того, позволяет также сэкономить достаточно большое количество средств, если мы будем снимать на каких-то уже существующих декорациях, то есть на природе, например, да, а не soздавать декорации самим. Не будем создавать декорации сами. A mesma coisa relativamente à luz, aos acontecimentos. Tentar que a história ocorra o mais possível à luz de dia, porque se trabalhares com luz natural, não tens que utilizar iluminação específica para cinema, porque quando estás a fazer cinema não podes utilizar este tipo de luz, tem uma temperatura de cor diferente, tens que utilizar iluminação específica e essa iluminação para cinema custa dinheiro. Portanto, tentar evitar. Также предпочтительнее снимать при дневном свете, потому что освещение, которое используется при съемках, оно тоже довольно дорогое, за него нужно платить, поэтому, если можно, лучше снимать при дневном свете, так тоже можно сэкономить. E finalmente, relativamente às histórias que estão a escrever, tentar que sejam histórias que ocorram no tempo atual. Porque se vão fazer filmes históricos, precisam de reconstituição em termos de cenários, em termos de guarda-roupa, em termos de elementos de decor, como carros, como um conjunto de elementos que custam dinheiro. E, portanto, se utilizarmos aquilo que existe, se a história for sobre o tempo atual, também estamos a poupar dinheiro. Также можно сэкономить, если создавать историю, которая происходит в наши дни. Потому что если мы хотим сделать какой-то исторический фильм, да, нам понадобится историческая реконструкция, понадобятся более дорогие костюмы и декорации, что тоже приведет к большим расходам. Portanto, se antes de começar a escrever a história, quando sentes a vontade de que queres fazer um filme e, portanto, começa a pensar na história que queres filmar. Nesse momento, antes de começar a escrever a história, tendo em consideração estes elementos que falamos aqui ao nível da escrita, ao nível do argumento, nós já estamos a fazer um esforço considerável para poupar dinheiro na produção, sem comprometer a qualidade do teu filme. Поэтому уже на том этапе, когда мы садимся и хотим написать фильм, то есть почувствовали, например, вдохновение, хотим написать фильм. Уже на этом этапе нужно учитывать вот моменты, о которых я только что говорил, для того, чтобы проект наш был как можно более экономным. Искусство. You take every scene У вас есть and you сценарий, decide. вы берете сценарий, берете все, что есть, да, и решаете. You decide how many shots for this scene. Сколько кадров для этой сцены And нужно сделать. the different scales, И различные, скажем так, шкалы, the different да, angles, масштабы, different углы, movements ракурсы, различные for движения, that shots. которые нужно сделать, которые подойдут для этого кадра. That's it. Nothing so Вот все. special. Ничего такого особенного нет. So tell me, if it's so simple, why we are always facing Поэтому скажите мне, если это все так просто, почему very good movies and bullshit? Why that почему happens? мы сталкиваемся как с хорошими фильмами, так и с не очень хорошими, так скажем? For the same reason, it's the same reason that you all communicate in Russian language. All of you in the school learn the Russian language. But some of you are great writers, and some of you are really bad writers. You should never write nothing in your life because it's so bad stories. Та же самая аналогичная the ситуация. story is not Вы good. все в школе учили русский язык, но некоторые из вас
пишут очень хорошо, а некоторым лучше бы вообще никогда не писать. So who is То real, же самое. who is good become writers. То есть те, They кто write novels. пишут and- хорошо, становятся писателями, пишут So книги, романы. Yeah. So it's the same thing. И это то же самое. Which means that to know the language is not enough to be a Это film director. значит, To be a что good film для того, director. чтобы знать язык, не значит быть хорошим режиссером. Этого недостаточно. So you have to practice, trying to improve every day, to do things differently. Поэтому нужно постоянно практиковаться, совершенствовать свои навыки, пытаться делать что-то по-другому, иначе. Trying to be creative, trying to be original, Пытаться and always творчески questioning, подходить к делу always questioning yourself. This is really и всегда new. спрашивать себя. This is really new. This is really original, or is something На like самом I деле saw in this and это that оригинально и ново, или я это уже видел там, в том или ином фильме. movie. So that's it. Ну вот, So собственно, это оно и you есть. have to plan before shooting. So it means that Поэтому you are something that is перед тем, must be turned into the film language. перед Yeah? тем, как снимать, нужно составить постановочный план. But we are talking about with making a movie with no money, or at least with just a bit of money. So we must Сегодня мы говорим о снятии save кино our money. в условиях ограниченности средств. Поэтому So- сегодня главная наша задача еще и как можно больше сэкономить. So try to plan the smallest possible number of shots in each scene, which means Поэтому- that if you can only for one scene make one or two or three shots to cover all the action, do it like that way. Okay? Поэтому старайтесь планировать как можно меньше кадров для каждой сцены. Если это можно сделать за 3, 4, 5 кадров, то это хорошо. Чем меньше, тем лучше, тем больше нам удастся экономить. Because of course it's possible to decide for one scene, to cover one scene, to use multiple angles, you know? Да, It и- means that you can put camera here and there Потому что ту же самую сцену And можно there, снимать с разных углов, and можно there and расположить in камеры в any разных place местах. to cover all the action. И But таким образом- maybe you don't need so many different angles to cover the action. Можно отобразить фактически сцену со всех ракурсов, да, но вопрос, нужно ли нам это? Может быть, нам это и не нужно. maybe two angles will Может be быть, будет enough. достаточно двух ракурсов. Of course, I don't know about your story, but Я не знаю, что у нас там за история, it's да? possible to economize Но, every time. возможно, в любой ситуации всегда можно расходы урезать, можно сэкономить. So, and the using of one or two point of view to shoot scenes, that's what I mean. То есть Then- именно это я имею в виду, когда говорю о одном или двух ракурсах для снятия постановки Try сцены. to also to avoid too many camera movements or movements of camera. Старайтесь So I know избегать it's nice избегать to большого количества to- движений камеры. Я знаю, что это здорово. it's nice to start here Начать, and to например, make здесь. a traveling to the left. А потом переместить камеру And влево, then to например. go there Потом until we give a composed shot of that сделать gentleman and the общий, girl. Okay, общий it's nice. снимок. But you can do that only with one shot here, Но with taking the people in the frame. They are in the frame and Но это можно сделать и из одной точки. Or you can use only two shots, one channel and then И можно one сделать shot всего of два two of them. кадра. Один здесь, например, а второй Okay, приблизившись. we are talking about digital maybe, and as you know, Мы сейчас говорим Today, о цифровой съемке. да? filming in digital it's cheaper than to film in film. Да, и вы знаете, You know что that. цифровая съемка сейчас You know that. намного дешевле, чем пленочная. Да? So people is tempted to do many shots, but it costs money. Поэтому мы стоим перед таким искушением сделать слишком много кадров, да, но это все деньги. Because you will need more SD cards to Вам нужно record больше the карт памяти scenes. для того, чтобы все это Then you записывать. go to the editing room
And you have to spend more time in the editing Потом, room, and the more вы time тратите costs больше, money also. Больше времени на редакцию, и это тоже деньги. Because maybe you have to pay for an editor Может, вам нужно платить to edit your movie. редактору, да, чтобы отредактировать And фильм. I don't know, it's charged like, let's say, Я не знаю, 20 сколько это euros стоит, every например, hour. 20 евро в день, 20 евро в час. So it's possible to economize also in terms of the camera movement. Of course, Поэтому of course. здесь, If you- сокращая количество движений камеры, также можно сэкономить. If you think that it's really necessary to do it, of course you do it. Конечно, Because- если вы считаете, что это обязательно нужно сделать, конечно, тогда стоит делать. But never do it just to show to the audience that you know the language, you control everything. Но не нужно делать этого только для того, чтобы показать зрителю, что вы владеете языком и вы умеете это делать. You are spending too much money for that. Okay, На это уходит слишком много денег. do not use crane shot. You know what is crane shot, right? Не используйте You know what's a crane? Uma grua так, para, кран, да? С помощью крана. you know? Съемки с помощью... Съемки с помощью крана. Uma grua custa dinheiro. Ninguém tem uma Потому grua что em casa. Tem que вряд ли у comprar. кого-то есть кран дома, да, поэтому кран А, тоже стоит да. денег. So you can, instead of using И вместо того, чтобы пользоваться краном, a crane, you can just get a escada, como é que diz escada? stairs, вам лучше Uma просто escada, раздобыть лестницу and to go there in the escada and shoot. и from high подняться up. по Don't need a crane. лесенке, да, и Don't снять need a оттуда. crane. So if it's really necessary to Поэтому, get если прям a shot очень нужно, from high снять point, сверху, you can use a stairs instead of the, можно renting a crane because it costs воспользоваться money. лестницей вместо крана. And finally, И, наконец, after you finish the planning, the shooting script, когда планирование, постановочное планирование make закончено, a storyboard.